Всем привет! Вideo огляд такого зарядного устройства для літіоних аккумуляторів Хілкі. Можливий ремонт. Можливо, если э, достанемо деталі. Вона вийшла в строю. Отакі вот летіоні акумулятори. У нас 22 вольта 5,2 А. Ну, по амперажу і по. Dakar, напряжение они разные бывают и зарядка разная. ВД вольтаж и ток заряда. Тут у нас одевается аккумулятор стандартный, заводска, зарядное устройство и вот такая модель. У нас сеть питания от сети 220-240 вольт, -240 50-60 Гц, 430 Вт. По Перемену на напругу по постоянному от 7,2 вольта до 36 9 ампер 360 ватт вона не включается такие подобные аккумуляторы устанавливаются у нас на шуруповерте на болгарке аккумуляторы на паркетке на перфораторы на лобзиках хилки На всем всем электрическом инструменте. Вообще удобная штука. И емкость 5 ампер, и вольтаж 22. Ну вони разные бывают. Долго дает. 112 ватт написано. 21,6 вольт. 5,2 А. Детельный аккумулятор. Ладно, сейчас разбираем, подивимося, что там внутри. Так, зарядку мы хилкочку. для литионных аккумуляторов разобрали. Так, что у нас тут? У нас питание вообще оно не включается, получается. У нас тут вот есть предохранитель, я уже проверяю. Працюет напруга, иди шнурок, вилка, провод, вилка, все нормально. Дальше тут сетевые фильтры стоят, он, так сказать. Диодный мост, импульсный блок питания. Зибранный. Реле на 24 скорее всего стоит. Два толстых провода, черный минус, красный плюс. Дальше идет до вентилятора, кулер, Чувствую, радиаторы, охлаждается. Специально такая форма сделана, чтобы ну, обдувало. Тут есть по бокам выходы, такие ребристые. Корпус то пластмассовый. Дальше, что у нас тут еще есть, то и, еще три провода. Написано аккумулятор, то есть CD-контроль заряда. Тут еще одна вот фишка есть. плохо видно, фишка у вас есть. А эти три провода, контроль и обратная связь. То есть, здесь аккумулятор стоит, устанавливаем аккумулятор, включаем зарядку пустить устанавливаем аккумулятор. Аккумулятор, что оставься заряд за аккумулятора подается в обратку до контроллера. Кстати, плата с двухсторонняя. Сейчас же электроника вся, радиоэлектроника вся для двухстороннюю. Тут детали крупные, а внизу и SMD детали, радиодетали. То есть от аккумулятора идёт у нас питание, чтобы включать саму зарядку. Но она должна сначала включиться для начала, индикатор светодиодный двойный двухцветный должен тут оно на 220 д а реакции на то есть проверяем диодный мост проверяем заряд конденсатора последовательно сначала высоковольтовую сторону то из сторону потом будем шукать и запчасти. Потому что на данный момент ради запчастей надо заказывать. Что мы заметили, что сопротивление R24 у нас искрыть. То есть или влага попала, или перегрелся был питание, но будет защита. И... Но прежде чем что-то делать, надо сделать вот так. Кондер разрядить. Вот то что мы. Может, так вообще нельзя делать, но на всякий случай. И что у нас тут -то есть? Нумерация. Ни хрена не видно. Ни хрена не видно. Сейчас мы... СМД компоненты. Сейчас будем дивиться, расшифровывать.